Всем привет! Добро пожаловать обратно на канал. И в преддверии Нового года я хочу поговорить о целях, потому что так или иначе мы все хотим поставить какие-то цели в Новый год. Это такая традиция, мы к этому привыкли, и в принципе это достаточно хорошо, если вы их все-таки выполняете. Но составляя очередной список целей, нужно учитывать множество аспектов для того, чтобы все-таки вы выполнили свой список, похвалили себя и продвинулись в каких-то своих делах. Сегодня я хочу поговорить о тех целях, которые заведомо ставят вас в положение того, что вы их не выполните. То есть на что нужно обращать внимание, когда вы составляете свой список. Из серии «Как не надо поступать». Первое– это заведомо невыполнимые цели. И здесь я не говорю о том, что вы ставите какие-то слишком сложные цели, или целью является что-то сильно большое, слишком недостижимое. Нет. Здесь я говорю о тех целях, которые вы, когда пишете, вы заведомо говорите себе внутри, что я это не сделаю. Это слишком сложно, это слишком не по мне или так далее. То есть это заведомо невыполнимые цели, которые вы уже поставили на них крест. То есть вы их красивенько пишете, но внутри понимаете, что вы их не выполните. Вторые провальные цели– это те, которые не вызывают эмоций, а иногда даже гнобят нас, то есть вызывают какие-то негативные эмоции. Так как мы выполняем только то, что мы хотим выполнять, по сути. То есть если мы категорически чего-то не хотим, мы на это тратим какое-то колоссальное количество времени и сил, и по факту это получается, ну, так себе. То есть если вас что-либо эмоционально трогает в позитивном ключе, то вы это делаете легко, быстро, с удовольствием, это вас занимает, это занимает ваши мысли. В общем, проблем с выполнением такой задачи у вас не будет. А уж цели, которые вам приносят негативные эмоции, это уж точно провальная история. Третий тип целей– это те, которые противоречат вашим внутренним принципам. Даже если вы их не озвучиваете, даже если вы их не формируете как-либо специально, все равно у каждого из нас есть какие-то внутренние установки, какие-то принципы, какие-то правила, на которые мы опираемся и живем, собственно говоря. Там из серии «Мы не пинаем собак», «Мы переводим бабушек через дорогу», или «Мы там уделяем время много семье и с удовольствием это делаем» и так далее. То есть у каждого свой набор. Если вы ставите цель, которая изначально противоречит этим вашим принципам, то вы будете максимально долго это все оттягивать, мучаться, страдать по поводу того, что вы не выполняете ее, вы там ее откладываете и так далее, но вы внутренне будете постоянно находиться в такой, знаете, борьбе с самим собой, что вам вроде бы нужно ее выполнить, но вы не хотите. Четвертый вид цели– это цели-кочевники. Это те, которые кочуют из списка в список, из года в год, из ежедневника в ежедневник. У каждого есть такой вот списочек целей, каких-то задач, которые они каждый год себе пишут. Соответственно, если вы из года в год забиваете на эти цели, то, скорее всего, они являются каким-то из этих типов, которые я указывала и укажу чуть позже. То есть они по каким-то причинам не выполняются. То есть с ними все-таки нужно более подробно разобраться, а не просто переносить из списка в список. Следующий тип цели я называю в нагрузку. То есть когда вы пишете список, вам кажется, что ну как-то маловато, либо не все сферы жизни ваши задействованы, либо есть какие-то модные цели, когда там проявить осознанность, побыть в потоке, еще что-нибудь такое аморфное, и вы себе их вписываете, то есть в нагрузку. Это зачастую, опять-таки, не ваши личные цели, это какие-то навязанные, это какие-то просто, ну вот чтобы было из серии. Следующий вид цели, на котором обжигаются очень-очень многие, это цели, выполнение которых зависит от других людей. То есть, когда ваша цель, возможно, там частично зависит от вас, но в большинстве случаев она зависит от, ну, выполняется, в общем, другими людьми. То есть какие-то этапы, либо ключевые этапы и так далее. И ставить ее как годовую цель, чтобы вы там ее сделали или на какой-то определенный период, неважно. В общем, такие цели очень провальные, потому что мы не можем управлять другими людьми. Конечно, если вы руководитель и это ваши подчиненные, вы как-то можете на них влиять, вдохновлять, подгонять и так далее. Но не все мы руководители, зачастую это цели, которые зависят от наших родственников, наших друзей, что они что-то должны сделать, принести, помочь и так далее. А в итоге очень часто это провальная история. И последних два типа целей, которые такие взаимосвязаны, потому что они являются двумя полюсами.
Это совершенно конкретные цели и совершенно неконкретные цели. Неконкретные цели — это когда у вас просто какая-то мысль о том, что, ну вот хорошо было бы, возможно, как-то вот нужно подумать, нужно посмотреть. То есть нет конкретной задачи. То есть цель — это все-таки что-то конкретное, что имеет ограничение по времени, ну, в данном случае там на год, на месяц. То, что имеет конечную цель, то есть когда вы можете конкретно сказать: "Да, я это выполнил". Плюс то, что можно как-то измерить, как-то продвинуться и так далее. То есть чем конкретнее цель, тем лучше. То есть чем аморфнее цель, тем непонятнее, как ее, во-первых, выполнять, что затрудняет ее выполнение, а также непонятно, когда ее можно вычеркивать. И второй полюс, как я уже сказала, это чересчур конкретные цели, когда вы себе составили супер-пупер подробный план, как вы будете достигать той или иной цели. То есть когда вы прям помесячно все составили, там, если у вас цель на год, например, что вот вы будете в этот месяц делать так, а в этот и так далее. В общем, прям вот расписали очень сильно на будущее все ваши шаги, и вы думаете, что если вы будете четко идти по плану, то ничего не произойдет. Но, как показывает практика, жизнь всегда вносит свои коррективы. Как бы при всей конкретизации цели нельзя строить планы слишком надолго. То есть, когда вы вообще исключаете какое-либо вмешательство извне. Каждый из нас живет не в вакууме. У нас что-то случается. Очень много факторов, которые могут помешать, сместить ваши планы и так далее. Не планировать так сильно далеко. Да, можно какие-то, знаете, такие точки опорные распределить себе. То есть какие-то опорные пункты, когда вот вы доходите, вы можете к следующей точке отправляться. И строить план все-таки до следующей точки, а не до самого конца. Потому что, повторюсь, жизнь всегда вносит свои коррективы. И для того, чтобы вы не расстраивались и могли подстроиться под сложившиеся обстоятельства, под изменившиеся обстоятельства, нужно все-таки оставаться достаточно гибким. И на этом все. Я надеюсь, все ваши планы свершатся. Вы правильно поставите себе задачи и будете максимально продуктивным весь год, наслаждаться жизнью, делать то, что вы хотите, то, что вам нравится и интересно. И подписывайтесь, ставьте лайк, заходите на канал, там много чего интересного. Пока-пока.